Добрый вечер Вам тоже добрый вечер. Я из города Кривого Рока. Вы откуда? Москва. На какие темы общаетесь? Ну, с последним собеседником обсуждали финал чемпионата Европы по футболу. Понятно. У вас интересует футбол? Ну, кстати, читал новость, что вашего как он там Рыбин или как тренер чем тренер сборной России по футболу Карпин Карпин продлили еще на 4 года. А какой смысл, если Россия не участвует в международных турнирах? Товарищеские матчи, я думаю. А ну, в принципе. А с кем Россия проводит товарищее матч? Со странами разными: Сербией, Таджикистанами, ну. Yes. Ну, Сербия, например, на чемпионате Европы участвовала. Слушай, слушайте, с разными странами. То есть, по большому счету, российская сборная через одну руку здоровалась, я не знаю, там с кем сербы играли. Ну, в принципе. Да. Знаете, если считать рукопожатие, то каждый человек через шесть знаком с президентом. Ну, слышал я об этом. Ну, вот. Поэтому рукопожатие не будем считать. Угу. Нет, ну просто э, о российской сборной можно сейчас в контексте разговаривать только о том, что она с кем-то там играла, кто участвует на чемпионате Европы. Правильно же? Слушайте, российская сборная сейчас играет как может. Вот, собственно, и все. Ну, в принципе, да. Как вы считаете, ее показатели будут улучшаться при таком, э, ну скажем так, отборе? Я вам могу ответить точно, они уже улучшились. Это как это, это ни как ни странно, но ну, вы вообще в спорте вы разбираетесь или нет? Так давайте в двух словах а... на чемпионате мира России по хоккею, например, не участвует уже с вот двадцать -го года, три года. Ага. Она сейчас поднялась с третьего места на второе. Она не участвует и поднялась на одно место. А почему? Это парадокс. Ну, потому что там была Канада, вторая, по-моему, была Финляндия, а третья была Россия. Ага. Финляндия проиграла, Россия не участвует, поднялась на второе место. По футболу мы тоже поднялись. Тоже не... -тоже не мы не играем, поднимаемся в рейтинге. Так может тогда играть не надо? А, еще, И а если, еще, надо. если еще организовывать такие встречи, как у вас вот было э, чемпионат БРИКС, там где, например, э, у вас э, вы рассказывали, что не помню, в какой дисциплине получил золотую медаль, но почему-то промолчали, что он только один был в этой дисциплине, ну как бы э, у него даже конкурентов не было, то вы будете всегда на первом месте. Это замечательно. Не слышал про такую дисциплину. Расскажете, если я посмотрю. Что за дисциплина? Ну, это долго вводить запрос. У вас есть где найти это или нет? Давайте я сейчас... Сейчас, если вы не спешите, я для вас найду. Я не спешу никуда. Хорошо. Ага. Есть, вот сайт называется 116.ru точка ру. Безумно можно быть, безумно можно быть первым. Пловец завоевал золото на играх Брикс, он был единственным участником. Понял, плавание значит. Плавание? Да. да. Да, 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 да. Э -э ну вот, на играх Брикс телеканал Санкт-Петербург. На, и, на Играх Брикс спортсмен оказался единственным в своей категории и занял первое место. Четырехкратный чемпион мира по синхронному плаванию Александр Мальцев стал победителем при произвольной программы на Играх Брикс. Ну, как-то так вот. У, и, ну, тут пошло дальше. Ну, как-то так. Да. Что-то есть такое, да. Есть такое? Как вы считаете, это ну, улучшает показатели спортсмена, когда нету конкуренции? Ну, конечно, нет. Это же очевидно. Не улучшает. А как вы считаете, вот Путин правильно сделал, что начал СВО? А как это связано со спортом? А, вы думаете, это никак не связано со спортом? Слушайте, ну, я за Путина вам не могу сказать, правильно начал или нет. И единственное, что могу сказать, что за последние 20, ну, он, 20, 20 лет ну, вот, я его на самом деле осуждаю только за пенсионную реформу. Угу. Это ну, мне правда, это не очень прикольно. За, ну, повышение пенсионного возраста. А в целом, наше российское руководство за последние 20 лет мало делало ошибок. Если посмотреть статистику открытых заводов, например, ну, э, уровень зарплат... То, а по и, а деле, если родитель, посмотри, а родитель родитель, посмотреть раз, статистику раз, закрытых она. заводов? Она тоже есть, да, конечно есть, но открытых заводов просто я по стране тоже иногда езжу, вижу, что происходит, модернизация. Ну, Блин, где-то что-то да, закрывается. Села вообще убогие есть некоторые. Больше трех кровь, больше трех тысяч населенных пунктов за время правления Путина да перестала существовать. И, и, и в любой в любой стране вообще можно найти говна там, блин, я не знаю. В США, например, там, железные дороги там деревянные, поезда сходят с рельс. Там, если прикопаться вообще в любой стране, а вы, кстати, откуда из Украины? Да-да, из Украины. Вот. Если, например, посмотреть, что там с 1991 -го года Украина построила, наверное, то, я честно, я не смотрел, наверное, мало что. Скорее всего, там заводы все советские. Mm -hmm. Скорее всего. Вряд ли там что-то Украина там настроила. Да, у нас Украину. да, у нас же ничего, ничего не строится. Мы вот это как застряли в 91-м году. У нас Украина все я больше, вижу, у нас Украина все вижу. больше Кубу напоминает, знаете. Машин нету новых, вот старые вот это ремонтируем. Дома вот это приходится постоянно, ну как бы этот подлатывать так. Ну у нас же ничего нету. Ну. Да за Украину я вообще Попытаюсь. за Украину я вообще молчу. Тут что? Ну, я не знаю, а вот наверное, сейчас э, вернули, ну, вернулись к тому, что э, из, например, из города, чтобы где-то в село поехать, ну, на брычках ездят. Вот, знаете, как раньше за солью ездили там, вот, то сейчас э, ну, на конной тяге, потому что машины ломаются, а взять же их неоткуда. Понимаете? А вы слышали, а вы слышали, что в России медведи по городу ходят у нас? Не, не слышу. Входят, заходят, короче, в дом, а mm -hmm. мне вчера медведь пришел. Я живу в Бараке. А -а -а. Вот, без так я же без говорю, института. я не я не слышал. Вот, а я, я вам рассказываю. Нет, я так вы же бараке. мне рассказывали, что у нас в Украине ничего не строится. Нет, я вам не рассказывал. Вы мне рассказывали. Вы как раз вы мне я рассказывали, вам что у, у нас в Украине с 91 -го года ничего не строится. Предположил. А, Предположим, это вы предположили. Нет. А я думал, у вас, может а есть какие-то аргументы, что у нас ничего не строится. Ну, а что у вас построилось? Какие крупные промышленные предприятия у вас построились хорошо? Строится. Если я не прав, то. А какие неважно Не важно. Строится. Ладно, строится. Строится. Я а вам что? сейчас расскажу, какое предприятие построилось, а завтра туда ракета прилетит. Зачем она надо? Мы украинцы. Мы, украинцы, немножко научены сейчас язык за зубами держать. Знаете. После. после Победы будем тогда уже рассказывать, кто что строил. Строятся хорошие морские дроны, которые вывели Черноморский флот ваш из Крыма. Но ну, это же хорошие дроны строятся. У нас же ж украинские дроны. Нет, нет, дроны то, что у нас строятся, я даже я знаю, у вас в 6 раз дронов больше, чем в России, кстати, строятся. Не факт, но мы стремимся к факт, этому. Факт, факт. Да, ну, я вам говорю, в 6, 6 раз у вас дронов. В дронах вы просто угу. молодцы, впереди планеты все. Ракеты классные О. сделали, которые крейсер Москва потопили. Они ж украинскими, он же ж украинскими ракетами был потоплен. Нептун называется. Но я читал, что британский. Не, Нептун. Украинская ракета. Нептун это украинская ракета? Да. Хорошо. Ну, вот Значит, Нептун. Да. Значит Нептун. Ну. Значит Нептун. Самолеты хорошие строились, пока не разрушили завод. У нас очередь стояла за э, Ан-178. Китайцы, наверное, с этого стояли, не, не, не. Саудовская Аравия, там такие страны, как бы. Вот. Понял. У, у него очень хорошие показатели были на выставках, он участвовал. И много, скажем так, выстроились в очередь, но из-за войны, конечно же, нам э Россия ж не дает развиваться, потому что ей же не нужен на границе высокоразвитый сосед. Конечно, не нужен. А кому, а кому нужен на, на, на границе А почему, например, цивилизованные страны не, стес... ну, не боятся того, что на границе ну, высокоразвитые, например, вот смотрите, живет Франция и Германия. И Франция высокоразвитая страна, и Германия высокоразвитая страна. Друг друга не боятся. Границы открыты. Почему? А, а, Эстония, как... а как вы думаете, Эстония высокоразвитая страна? Конечно. Вот, она граничит с Россией. Видите, мы ничего не делаем. Mm. С Эстонией. Как же, ж вы она ничего... как же вы ничего не делаете? Ну так Эстония вовремя от вас отгородилась. Чем? Ну сейчас же ж она отгородилась от России. Забором или чем? забором, забором отгородилась. То есть, думаете, забор нам мешает помешать Эстонии, да, развиваться? Не, вас, э, вас останавливает то, что Эстония страна НАТО. Так вы тоже можете в НАТО вступить. Можем, но вы же нам не даете. В смысле, как мы можем? За, за ногу ну, вот так держите и не пускаете нас в НАТО. Мы не можем вас держать, смотрите. Можете, вас в НАТО можете. Вот, а как мы вас можем не пустить в НАТО? Создаете, в НАТО создаете мы... такие условия, что нам постоянно выставляют новые, э, скажем так, требования. Говорят, вы закончите. Говорят, вы разберитесь сразу с Россией, а потом этот, возьмем вас надо. Так вот, разберетесь скоро. Вы же победите. Вы же сказали, после победы. Да. да. Вот. Кстати, а победа это будет это, возвращение на 91 год. Правильно? Да, победа. В этом? Понял. То есть Крым будет украинским. По-любому. Он, он не будет, он есть украинский. Печально. Печально для кого? Для России, наверное. Я думаю, после этого в России начнутся необратимые процессы. Вот, а какие? Ну как а же, что ж? россияне, по идее это должны начать задавать Вове вопросы? Слушай, а как это так? Ты Крым проехал и этот, и людей столько угробил. Ну, как думаете, будут задавать вопросы Вове? Ну, есть, подождите, иными словами, вы хотите, чтобы у нас революция какая-то произошла, правильно? Мне по барабану на вас. Просто вы сами к этому все ведете. Не, я понимаю, что по барабану. У вас будет... самоубийственная Знаешь... политика. Вы понимаете это или нет? Какая политика? Самоубийственная. Вот. Иными словами, мы делаем сейчас все правильно. Для кого? Для нас. Для себя, ну я не знаю, если вы, если у вас сект, нет, если у вас секта самоубийц, то, наверное, да, делайте все правильно. Нет, ну, смотрите, вы говорите, что вы собираетесь э, вернуть границы 91 -го года, и потом у нас будут необратимые последствия. Необратимые последствия это примерно. Они уже а, начались. Примерно. Они уже начались у вас. Хорошо. Значит, нам надо всеми силами защищаться, правильно? От кого? Чтобы не было необратимых последствий. Ну, революция, если это всегда плохо. Почему всегда? Нет, не всегда плохо. Ну, мировая история подчеркивает это. Иногда, а иногда революция революция это хорошо. Но а когда революция, кроме когда Словакия, Чехия соединилась мирно. Угу. Какая революция была хорошая? У нас хорошая революция. Называется революция гидности. Достоинства. Революция достоинства. 14-го года, да? Да. С 14 -го года по 24 год год лет. Правильно же пошла ну, правильно. ну да, 10 лет. А, Но ну, с 2014 -го года прошло 10 лет. Какие у вас успехи? Я же еще раз говорю, мы 10 лет состоим в войне с Российской Федерацией. Какие успехи? Россия, Российская Федерация, она, когда мы, провели, когда у нас прошла революция, Российская Федерация увидела, что Украина может быстренько вступить в Евросоюз, там, например, в НАТО, поэтому она оккупировала Крым, оккупировала частично Донецкую и Луганскую область и делала все, все возможное, чтобы Украина больше тратила деньги на свою безопасность, а не на развитие. Вот, это же хитрый план, правильно? Ну хитрые что? Ну уж тратить деньги больше на безопасность, значит, ну слушай, если наша цель была заставить вас тратить деньги не туда, куда нужно, не на население, не не на социалку, не на медицину, угу. а на оборону, значит это хороший план. Вы же страдаете, значит, Я пон... план. Я... ну хорошо, если у вас Ваше счастье зависит от того, чтобы кто-то страдал. Ну, наверное, нет, для вас это нет, хороший нет, нет, план. Нет. Что нет? Нет, нет. Я просто пытаюсь понять вашу логику. Нет, у меня нет такого плана. Ну, у вашего государства такой план. Да. Я не могу за государство говорить. Как же ж не можете? Политик. А при чем тут поли не, политик? не политик. У вас единственным источником власти в вашей стране по Конституции, ну, вы народ. Народ. Ну, вы народ или не народ? Я народ. Вы да. народ. Ну. Значит, вы власть. Часть. Часть. Часть народа. Ну, значит, вы власть. Часть. А вы говорите. Часть. А вы говорите, я тут ни при чем. При чем? Часть. Еще и, наверное, за Путина ходили голосовать, голосовать. Я вообще ни разу не ходил на выборы. Ни в разу в жизни. Не я понял. Ну, как-то так. Так что видите. Вижу. Угу. Как думаете, что надо сделать, Еще чтобы что, как думаете, что надо сделать, чтобы война закончилась? Ой, это очень сложный вопрос. Сложный. Очень сложный, да. очень сложный вопрос. Наверное, мир подписать. Какой? На чьих условиях? Тоже хороший вопрос. Наверное, на тех, которые устраивают обе стороны. Ну, Украину устраивает только э, одно, один вариант. Это когда Россия убирается из территории Украины. Мне кажется, это не получится. Ну, вам так кажется? Вы, ну, знаете, кажется, вы знаете, некоторым казалось, что Россия в Херсоне навсегда. Помните? Было такое. Там даже плакаты такие ставили. Есть. Россия здесь навсегда. Ну и многим казалось, что там Россия навсегда. А иностранным разведкам казалось, что... Россия за максимум две недели захватит Украину. Предлагали эвакуироваться Зеленскому. Эвакуировали посольство все из Украины. Вот. Тоже. Я знаю. В прошлом году нам э, тоже вся разведка казалась, что украинский наступ тоже приведет. Не, не, не. Не брат... mm. Не, там была. Поверьте мне, поверьте мне. Очень очень многие СМИ писали, что вот сейчас, когда пришли Абрамсы, когда пришли Абаде, знаете, Украину накопили, хотите все силы России капец придет. Хотите мое личное мнение. Я считаю, что это была информационная кампания Сундзы. Читали? Если... А? Да, Война да. Искусства. Да, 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 да. Когда ты сильный, делай вид, что ты слабый. Когда ты слабый, делай вид, что ты сильный. Мне кажется, что вот Украина в тот момент понимала, что то, что она имеет и то, что ей дают, ей недостаточно. Она сделала информационную кампанию, что она сейчас будет там какой-то контрнаступ делать. Россия приготовилась и какой-то момент сдерживалась. Вы же видите, чем это все закончилось? Что зимой... В Украине практически закончились снаряды и ПВО, и артиллерийские снаряды. Это ну как как же Украина готовилась к какому-то мощному контрнаступлению, если она попро попробовала там возле Работина э, и остановилась? Э, то есть она свой как бы потенциал она не израсходовала, потому что она остановилась и оказалось, что зимой у нее ничего нет. Так что я думаю, это была информационная такая кампания, чтобы ввести в заблуждение Российскую Федерацию. А если учесть, да. а если учесть то, что Россия очень сильно зимой, весной старалась, когда у нее превосходство было в десятки раз по, скажем так, по артиллерийским снарядам и всего прочего, даже не смогла добиться успеха, то мне кажется, потенциал российской армии э, очень много вопросов к нему. Я вам тоже возвращаю мячик на поле, напоминаю Синдзи. Угу. У меня такое же мнение. Тоже такое мнение. Ну ладно. Ну такое же мнение, да, что война ⁇ это искусство обмана. Посмотрим, чем дело закончится. Только знаете, ну, в чем разница. Есть. Разница, знаете, в чем? Да. Россия, она же хочет завоевать Украину. И не говорите, что это не так. Не говорите, что вам это не надо. Потому что Россия очень бы давно хотела закончить эту войну, чтобы вернуться к своей экономике, начать там ломать через колено Запад, пропихивая свои какие-то контракты, чтобы к ним вернулись компании иностранные. Как бы там Путин не говорил, что э, вам э, санкции на пользу, но почему-то в своем ультиматуме он сказал и обязательно, чтобы сняли все санкции с Российской Федерации. Я думаю, что вряд ли он бы занимался вредительством для России, правильно? Это хороший вопрос, но смотрите, санкции они всегда, всегда кому-то вредят. Угу. Это априори, угу. априори. Фанкции, санкции, конечно, вредят. Но когда государство, например, переходит на внутреннее развитие, внутреннее развитие, это один импульс. Но его тормозит внешний импульс, который санкции, ну, назовем. Так вот, если санкций не будет, внутренний импульс еще больше будет ускорение. Это логично, что он попросил отмену санкций. Мы никто не говорим, что санкции это, блин, просто офигенно они, они всего лишь, всего лишь помогли какие-то наши области, например, медицина, лекарства. Я например, в аптеку хожу, я лично, вот, я физлицо, хожу в аптеку, и мне уже, например, говорят, а вы хотите взять вот этот препарат импортный, который стоит 400 рублей, или наш российский, который стоит там 250. Угу. Раньше угу. мне вообще редко такое предлагали. Что-то, что-то, но меняется. Я понимаю. Но санкции, я понимаю, если что травмася. меняется, но раньше Путин говорил, что вам санкции помогали, э, типа они сами себе... Они помогают что-то заменить, во, они помогают что-то заменить, Я вам согласен. Это это, это правда. Поэт... но если их не будет, будет лучше. Поэтому смотрите, э, вот это э, сунзы, э, что типа Россия делает вид, что она слаба а на самом деле она сильно, здесь это не работает. Потому что Россия бы хотела очень быстро уже закончить эту войну. Она не рассчитывала на такой длинный забег. Оно ей не надо. Доставать из консервации танки Т-55, это не от хорошей жизни. Если бы у вас была куча Т-90. Доставать из консервации Т-62, это не от хорошей жизни. Ездить в атаку на мотоциклах, обваривая их решеткой, как мангалами, это тоже не от хорошей жизни. На мопедах тоже ездить в атаке, это не от хорошей жизни. Так что э, Россия может делать вид, что она там, но длинный забег ей не нужен. Я в это не верю. Украина, да, она выматывает противника, пока соберется э, вот это, давайте скажем так, западная коалиция наших э, партнеров, Потому что они же долго раскачиваются. У них демократия. А демократия это всегда долгие процессы. Вот. Но тем не менее, смотрите, сейчас все быстрее и быстрее. И снаряды пошли, и патриоты пошли. Вот самолеты обещают в течение двух-трех недель уже быть в воздушном пространстве Украины. Так что, а Украина наоборот, она вот немножко вымораживала Россию, чтобы набраться вот этого военного потенциала. Так что, как дальше пойдут дела на поле битвы, тут неизвестно еще. Неизвестно, я с вами согласен, и нас рассудит с вами история и время. Да, да. Мы, кстати, все, скорее всего, на своем веку все это увидим. Я очень надеюсь на это. Хотелось бы еще застать кто те прав, времена. Кто виноват, кто победит, кто проиграет, мы все это увидим с вами. Кто отлично. победит, тот и прав. Вот. Кто победит, тот и прав. Историю, вот пишет, поб... Историю прав. пишет победитель. Россия очень на да. это надеялась. Мы зафиксируем ваши слова, да. Кто победитель, тот и прав, да. Хорошие слова. Ну, оно, оно такие так есть. Например, почему был э, Нюрнбергский трибунал, так быстро он развивался, чтобы быстренько осудить нацистскую Германию за ее преступления. Хотя, если разобраться, там хватало преступлений и со стороны Англии, и со стороны Советского Союза. Но это все быстро забывается, осудили и нацистскую Германию. Слушай, ну посмотрим, посмотрим, что будет. Ага. Время покажет, как говорят. Да. У вас, может, ко мне вопросы есть? Да нет. С вами приятно было пообщаться. Да, давайте, взаимно. Приятно было пообщаться. Не, ну, при нами таки випивший, але хоть можно было, ну, дійсно поспілкуватися.